Ми не раздражает мені розражають ваш розвитковчика, ваші, ваші сіськи, ваш микрофон. Это видео 6 років тому облетело майже усі інтернет сайти. Під час прес-конференції Філіп Кіркоров облаїв журналістку, яка, здавалося б, поставила невинне запитання. До свидання, все. Да. Тоді артист лише попіарився на скандалі. Компенсація у 60 тисяч рублів і вибачення через газету навряд чи серйозно вдарили по бюджету та іміджу Кіркорова. Схоже, той скандал тільки надихнув артиста на нові подвиги. Це 3 d версія того, що відбулося на майданчику запису шоу Золотий громофон, двометровий співак і ногами навіть клубцював помічника режисера першого російського телеканалу. Все це відбувалося при сотнях свідках, в тому числі при інших артистах. У 29-річної жінки численні гематоми на тілі та струс мозку. Вчора вона показала ці побої. Він розвернувся, і вдарив ударила по щочому долучає. Я тлетіла від цієї стойки, є удержавшись. повернула голову, меня взял за волосы, вот так вокруг этой стойки начал меня таскать, спустил меня с этого подиума, І почав пинати ногами. Співак образився на помічницю режисера через яскравий прожектор. Він нібито засліплював Кіркорова. Мені даже всю до сих пор поркалить. Співак одразу заявив, нікого й пальцем не торкався, але свідки цього конфлікту і повальний байкот Кіркорова телеканалами змусив співака зізнатися. На офіційному сайті він заявив, що був хворий. В цьому і є причина його неадекватної поведінки. Я розумію, що в данной жизненной ситуації это звучить не очень вісомо. Але для мене це сигнал для серйозного лечения. Уверяю вас, я не такой. Такий Кіркоров чи не такий належить з'ясувати російському слідству. А поки що скандал навколо філі розділив шоу бізнес Росії. Меладзе та Валерія вже засудили артиста і відмовилися виступати спільно з Кіркоровим в новорічних шоу. Всі чекають на реакцію Алли Пугачової і висновків міліціонерів. Каковина напишете. Топ тема сьогоднішнього дня і останніх днів, звісно, те, що відбулося з саме цією дівчиною і Філіпом Кіркоровим. І зараз у нас на прямому включенні Борис Моясеєв. Борис, здравствуйте вам. Приветик, а, Борис, ну я вот вижу немножко по выражению лица немножко вы расстроены, если так можно сказать. Скажите, а, пожалуйста, вы знаете, а мы... это не немножко, извините я вас, перебью, потому что, наверное, много, у нас совсем мало времени. Да. Я хочу сказать свои мысли, потому что очень трудно, э очень трудно говорить на эту тему, но она очевидна и всеми показаны не только. В России, но уже на Украине. Да. Это очень больно и очень грустно. А кому вы знаете, больно, кого... Борис Михайлович? А кому вы знаете, больно? Кого я... да. А вы знаете, кого я виню во всем случившемся? Нас всех. Всех вместе взятых. Его коллег, его друзей, его, э -э, его свиту и особенно всех тех, кто придумал этот титул король. Так. Нет королей. Есть... А что есть Борис? Нет, нету королей. Нету королей, и это надо забыть. Мы все испортили ему карьеру. Это страшно, что мы все натворили. Почему? Потому что мы никогда не помогали ему в том, чтобы он не заболел этой очевидной болезнью, ненависти, раздражением. И вот таким, понимаете, уничтожающим поведением все вокруг. Борис да. Борис Михайлович, скажите, пожалуйста, а вот скажите, что может в данной ситуации, по большому -то счету, вот ваше мнение, оправдать да. поступок Филиппа Киркорова? Боже упаси, никаких оправданий, никаких оправданий. Поднять руку на женщину – это поднять руку на мать, на любимую. Это поднять руку на будущую дочь или вообще на женщину. Это поднять руку на родину. Для меня женщина — это самое святое, что есть на свете. Абсолютно так согласен просто. с вами, Борис. А скажите, а вы были свидетель? Нельзя его уничтожать как личность. Мы и так его уничтожили всех. Мы и так его подвели к этому, потому что вот это жополипство все время, которое присутствовало у нас всех, и у журналистов, и у артистов, и у друзей. Я уже повторяюсь. Вот это нанесло ему такой огромный урон, с которого ему будет очень трудно выйти. Очень трудно. А, выйти. Борис Михайлович, ну и самое удивительное же другое, что это же не в первый раз а, происходит. он Так мы же в этом и виноваты, что не первый раз. Почему мы не пресекли его в первый раз? А как? как? Это, раз? Это, Вы апеллируете сейчас, к коммунистическим временам. Помните, во время советской. Страны? Подожди ты, Евка, куда ты спешишь? На главной сцены страны. Это безобразие. Так же нельзя. Ребята, нам надо было раньше всем включиться. А сейчас мы все начинаем на него орать. Давайте его убивать. Понятно, что шут, наша профессия шутов. Это сложная профессия. Это 24 часа люди достают. Неважно, в каком артист-состоянии. Всем совершенно насрать, понимаешь, да? Вы mm -hmm. должны выйти на сцену и баловать публику хорошей музыкой хорошим видом, хорошими мозгами. Но бывают и срывы. Поэтому не надо все на него валить. Это неправильно. А надо помочь ему. У нас столько примеров прекрасных есть. Посмотрите нашу историю советской эстрады. Шульженко, Гурченко. Посмотрите, как себя ведут актеры. Ну Гурченко тоже херово стало на но Но не в этом дело. Ну а, зачем Ты вы вами... так говорите? На самом я деле, ну, у нас была а, а, Людмила Марковна в гостях нет недавно. А, да. Мы не говорили о вас. Но вот если бы она сейчас была у нас в гостях, ну, и так далее и тому подобное, логично было бы в принципе тогда уже и узнать Прошу, ее. Я, я бы никогда ее не, никогда бы не позволил себе ни одного выкрика в ее адрес дурного выкрика. Тем более там принести какую-то физическую боль. Это очень серьезно все. Но у нас есть хороший пример. Посмотрите, как себя скромно ведет. Крутой. Игорь Николаев, как себя скромно ведет. Лайма, как себя скромно ведет. Таисия Павалий, Анна Лора. Посмотрите, сколько есть примеров. Соня Ротару. А, Борис, а... Не все же вот такие сумасшедшие. Борис, ну, если а... человеку, подожди, если человеку каждый день, блядь, со всех дырок в это, в пиздю, как это называется, вставляют в мозги. Только одно слово. Ты король. Ну какой король? Ну какой король? Да, вот жизнь удалась. Да, вовремя встретил Аллу Борисовну Пугачеву. Да, вовремя встретил хороших авторов. Да, вовремя сделал то это. Молодец. Но как же можно в себя привести в такое состояние, в такое серьезное заболевание? И опять-таки, я виню только нас. Только нас вокруг. Всех. Спасибо, Борис. Ну, первый раз мы, в принципе, видим вас несколько в ином образе, эмоциональном, чувственном, человеческом. Спасибо за вашу оценку. Вот, обязательно ждем вас в студии «Снеданку за дын плюс один. Вот такие оказии, ведь бывают Сьогодні на пострадянській естраді. Тільки що був у нас на прямому зв'язку. Борис Босмоїсеїв. Ну, а зараз у нас наступний а, експерт, можна так сказати, отар а, Кушанашвілі, шоумен, який зараз у нас на прямому телефоном здається зв'язку. Алло. Алло, атар, добре утро. Доброе утро, любимая Украина. Доброе а, утро. А, Атар, а, ну все-таки какие последние слухи? Что происходит сейчас с Киркоровым? Ты же все знаешь. Рассказывай. Я спасибо за доверие. Спасибо. Мне очень приятно участвовать в разговоре на такую важную тему. Я говорил с ним вчера вечером. Он подавленный. Так. Если, если, вам нужен, если вам нужна короткая сводка с, с, полей боев, он подавленный. Он не находит себе места. Я до недавнего времени, когда, когда это, этот скандал разразился, Искренне, искренне полагал, что это уголовное преступление, он должен нести за него наказание. Так. Потому что ни одна причина, которую он предъявил миру или мог бы предъявить, не является оправданием того, что избита женщина. Я не знаю эту женщину. Я знаю, какая атмосфера стоит вообще на золотых граммофонах, если это понимать как рабочий момент. И э, я понимаю, ха, я, я знаю хорошо, могу даже претенциозно сказать досконально характер Киркорова. Он взрывной, отходчивый, но в данном случае ни одно оправдание не работает. Вот, Вчера, Атар, вечером, Атар, а атар э, я прошу прощения, что перебил. Э, только да. что у нас был на связи, э, прямой связи Борис Моисеев. Э, да. э, он сказал, что в принципе, по большому счету, э, как и ты говоришь, нет оправдания этому поступку. Но с другой да. стороны, Борис Моисеев сказал, что в принципе, в поведении Филиппа Киркорова виноваты все мы. Потому что назвали его королем. Борис, Борис Моисеев, я тут делаю паузу. Так. И поскольку само имя Бориса, Бориса Моисеева синонимично чувство юмора, а я вовремя читал Довлатова, я не могу никак отнести его к, к, к числу людей, могущим говорить на тему морали. Угу. А, я не называл Филиппа Киркорова королем. А Борис Моисеев, который выступает от имени прогрессивной общественности, это такой же нонсенс, как Иван Демидов, говорящий о совести, как народно-депутатские рассуждения о том, как они помогают народу. Я, я его точку зрения не принимаю. Значит, ситуация следующая. Он вчера опубликовал заявление, в котором признал за собой, слушайтесь только, психическое расстройство. Да, Филипп Он... признал сам. Филипп признал сам в газете Комсомольская правда что он нуждается в лечении что он не может контролировать приступы ярости и впервые на моем веку человек такого калибра а, тут же тут же возникли правда, разговоры что это на западный манер что а, простите меня почтенная публика я сам не свой от бешеного успеха но вчерашний разговор с ним как по полный слез и рыданий не свидетельствует в пользу того что он даже в этом случае играет мне кажется последняя строчка в этом заявлении я прошу ее опубликовать на всю украину так. я не знаю как мне дальше жить ну не знаю если, если, если уж в этом случае он кривит душой он не знает как дальше жить в вечернем разговоре вчера перед тем как я отошел ко сну а он все таки какой никакой а мой товарищ я, я чуть не заплакал, потому что он не знает, как дальше жить. Он Атар, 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 да. к сожалению, у нас очень мало времени. Атар, да. ну, зная, ты как человек-эксперт, знаешь все законы современного шоу-бизнеса буквально да. в двух словах. Скажи, пожалуйста, Филипп Киркоров твой друг, то, что произошло, уже произошло, никуда не деть, слово не воробей, да. вылетело и полетело дальше, грубо говоря. Да. Скажи, пожалуйста, ты можешь спрогнозировать в двух словах будущее Филиппа Киркорова на данном этапе? Скажу тебе отчетливо, и это неожиданные будут слова для вас, для всех и для меня, но я их выдавлю. Он должен уйти со сцены. Он должен уйти со сцены и искупить свою вину тем, я не знаю, в любой деятельности, которая будет служить людям. Он должен уйти со сцены. После того, что случилось, мой товарищ Филипп Киркоров должен прийти в себя, обязан прийти в себя и сказать, что на этом вся его деятельность, а она была местами и временами блестящая, он не имеет морального права выйти на сцену и петь песню как бы немного жаль твоей любви, немного жаль моей надежды. Uh -huh. Я это говорил и сказал ему вчера, поэтому я честен перед вами. Он должен уйти. Спасибо. Атар, не ждали, что такой поворот событий будет и с точки зрения экспертной оценки, и человеческой. Атар Кушанашвили был только что на прямой связи. Атар, чекаем тебя в студии «Снеданку с 1 1» боку». Мы тебя уже запрошивали. Чекаем Киеви, в Киеве «Снеданку с 1 плюс 1». Ну что ж, главная, главная новина эксперта Атара Кушанашвили в том, что, в принципе, если он говорит про цену мабуть, говорить за кулисами пострадянської естради Филипп Кіркоров, має піти зі сцени.